Утро пятницы. Вот такая вот гладь озера, как зеркало. Сплаваю, сейчас попробую половить что-нибудь. Может, щука поймается еще или окунь. Вот, все время приходится ходить вверх-вниз по этой горке. Вроде как бы никуда не еду, ничего, а под вечер устаю сильно. Потому что то туда, то сюда, то это, то другое. Постоянно какие-то заботы. Вот вчера горел костер. Долго горел. Ну, потом я выключил его. А как я выключаю? У меня для этого существует лопата. Вот она. Просто забрасываю золой, песком угли. И они погасают. Вот и все. Лопатой очень удобно костром руководить. Это вот бревно притащил вчера из лесопилки моей. Там еще одно лежит, еще больше этого. А мне остается только сегодня и завтра жечь костер. Эх. Близится к завершению великий поход. В принципе, все было хорошо. Вот кора лежит. Для розжига печи, костра, запас. Радио поет. Сейчас лодку поддую немного. И сплаваю туда. Солнце. Вот батареи приходится все время перекладывать на солнечные участки. Чуть зазевался, и солнце ушло. Ну, тут сохнут всякие вещи. Спальник. Вода есть. Вот у меня в этой бутылке сделал ей ручку. Там в кастрюле уха стоит тройной варки. Посмотрим, как бы четверной не пришлось делать. В палатке, конечно, беспорядок. Ну, что делать? Кстати, лук хватило, вон 2 луковицы. Так что сегодня могу... А чеснока-то сколько? Да, тут безобразие. Ну, что делать? Вот коврик я тут лежу. Под него подкладываю пенку. На коврике спальник. И так и сплю. А герму использую как подушку. Тут термос есть, зарядное устройство. Вот сейчас мне надо взять тут кепку. А вот это вот аккумуляторы от радио. Их надо тоже будет заряжать сегодня. Кепку и очки, и яблочки остались. Все хватило. Хватило. Там вот есть конфеты еще на сегодня остались. Козинаки. Ну, это тут вот
куча одежды. Конечно, безобразие, но что делать? Палатка очень хороша. Ну что, только положительные отзывы. И ветер она выдержала сильный. И дождь. Вон видно капли. Вчера и дождь был. И даже гроза. Ну такая какая-то отдаленная. Вот. Тут рыболовные снасти стоят. Штатив. Я его использую по-хитрому. Так-то трубу туда обычно ставлю. А когда надо на телефон поснимать, приделываю вот такой вот держатель. Такой. Лень, потому что с трубы выкручивать площадку. Так все получается неплохо. Какая величественная ель стоит. Такая поляна, окруженная деревьями, создает уют. Вечером сидишь, хорошо, как в такой комнате. Да и днем, когда солнце не жарко. На второй стоянке никого нет. Так и не приехали люди туда больше. Ну, уже все, лето кончается. Знаешь, в сентябре уже будет тут достаточно пусто на Селигере. Но это и хорошо. Когда много народу, это ни к чему. Меньше народу, больше кислорода. Хотя здесь кислорода очень много. Даже первые дни чувствуется какое-то отравление кислородное. А наверху елки, там высоко-высоко, шишки. Вот они созревают, падают, а потом я топлю ими печь. Вот печь. Печь показалась я тоже с наилучшей стороны. Готовил на ней много всего с большим удобством. Жарится рыба на масле, уже отваренная. Вон голова щуки видна. Видно, какая злая рыба была. Вот так можно в жару сохранить эту рыбу. Отварить, а потом обжарить на масле сливочном. Пусть все пожарится так немного. Даже если там что-то пригорит, не страшно. Печь долго раскочегаривалась. Не хотела, потому что я туда гнилые засунул. Дрова, сыры. Вон водка стоит. Костровое место. Чай я заварил. Вот заряжаются у меня устройства. Видно, что батареек 3. Это одна из них от отсека, который памятью приемника ведает, и 2, от которых он работает. Вот я их буду заряжать и менять местами, чтобы они вырабатывались приблизительно одинаково. Ну, тут все сохнет. Спальник я убираю в палатку, ну, где-то около 5 часов вечера, чтобы уже когда роса начинает выпадать, не увлажнился он снова. Вот сейчас собираюсь есть уху. Радио слушаю. Вот такое вот у меня лежбище. Перец, соль, уха. 2 тарелки ухи мне предстоит съесть. Очень крепкая уха. Ну, дрова еще на сегодня есть. А может, пойду попилю.
тащить целиком такой ствол что-то не хочется. Если удастся распилить, то и хорошо. Погода почти безветренная, жарко. Купаться пойду. Я думаю, поем, потом то ли купаться, то ли пилить. Решу. Тут вот такие вот задачи стоят перед человеком. То ли купаться, то ли пилить. Ну, а сегодня рыбы я не поймал. Ну, в принципе, я уже рыбы так нормально наелся. Несколько дней подряд ел эту рыбу. Тоже неплохо. Свежая рыба. Тоже целебное питание. Лечебное. Вот буду сейчас есть уху. Вот, буду как римляне. Понравилось мне так есть, как они ели. Лежмя. Настолько насыщенный, концентрированный навар. Там и щука есть, и окунь. Такую уже температуру подостыла, можно пить прям через край. Соли нормально. Соль я взял вот третий раз. Заполняю сосудик. Вот столько соли съел. То есть 2 полные такие упаковки за время похода. А там мне килограмм целой соли. Можно еще долго. Прям вот такой чувствуется, что отвар очень крепкий. Потому что варился долго и рыб много. А сами рыбы там вот на сковороде. Ой, да чё, сытно. А тут вон еще тарелка целая. Ну, там всякие остатки, кости какие-то. Я сейчас, по-моему, попробую тесто все-таки сделать сегодня в этой кастрюльке. Может, какие лепешки. Что-нибудь такое сделаю из теста. Тепло сейчас. У меня дрожжи есть. Ой, подперчу. Вот с горячим супом, любым, да даже и сухой, красный перец очень раскрывается хорошо. Фу. Раскрывает свой вкус, всю жгучесть свою. В эту уху, кстати, я добавлял зубчик чеснока. Ну, не знаю, разницы большой нет, что с чесноком, что без чеснока. Фу, чешуя. На вторую стоянку никто и не заехал. Пустует. Ну, может, оно и к лучшему. Уже лето-то кончается. Ой, эта кастрюля стояла горячая. Ой, а горячую такую уху, ну, терпимой температуры пьешь. Наслаждение. Прям пробирает. Потому что теплый такой суп вливается, концентрированный навар. И, кстати, вот это вот сейчас 2 часа 14:08. Это у меня первый прием пищи за сегодня. Я проснулся около 7 утра. Может, 7:30. Встал, поставил первым делом заряжать электричество, электроприборы все.
туда за палатку поставил. Потом взял спиннинг, взял сачок и поплыл. Плавал там долго. Кидал и такую блесну, и сякую блесну, воблер. Все кидал. Но ничего не поймал. Ну, особо не расстроился, потому что рыба уже... Ну, так она уже как бы плотно вошла в рацион. Несколько дней подряд ем рыбу. Надо разнообразить как-то. То ли рис сварить. Ну, я вот попробую сегодня тесто сделать. Вернулся с рыбалки часов в 11. После чего возился тут. То одно дело, то другое. В общем, ничего особо не делал. Отдыхал. И вот где-то час назад разжег печь. Пока там какие-то сырые дрова попались, вообще просто вот как губка хоть выжимай. Долго они там просыхали. Но вот сейчас разгорелись, печь горит, обжаривается там рыба вареная. Вот, кстати, интересный рецепт. Вареная рыба, обжаренная на сливочном масле. Очень нежно получается, очень вкусно. Вот из этого похода я 2 рецепта для себя усвоил. Это салат из свеклы и яиц, из вареной свеклы, с чесноком. И обжаренная вареная рыба. Это как бы блюда такие, талисманы этого похода. Хотя, в общем, салат этот я ел только 1 раз. Но я прочувствовал всю нежность этого блюда, утонченность его. Ой. Чем-то похож на жидкость вот от доширака. Тоже много пряностей, такой остренький. И очень много глутамата, видимо, содержит. Выварилось из рыбы много глутамата. Поэтому такой очень сытный вкус, очень такой мясной, как бы. Там и черный перец есть. Но у меня что-то как-то мало шел. Только в рыбный суп там я добавлял. Ну, в капустный суп. Вот. Пора приступить к жареной рыбе. Ой. А вот и рыбка подоспела. Ну, будем пробовать, что за рыба. Косточки там есть, конечно. В основном-то эти кости развалились уже там все. Ну, что-то есть. Да, интересный вкус. Вот чем-то напоминает, как вот бывает язык говяжий. Делают, его варят тоже долго.
А потом обжаривают на сливочном масле. Когда мясо ел, мне такое блюдо очень нравилось. Кости попадаются. Но в целом они так уже сильно разварились, что особо угрозы не представляют. Просто косточки такие маленькие. Чукчи и эвенки и другие народы, которые в природе хорошо разбираются, они считают, что любую добычу надо съедать как можно полнее, проявляя тем самым уважение к духу рыбы там, либо птицы. Я тоже с этим полностью согласен. Уж что мы не можем есть, там кости всякие, мы не должны есть. Но само мясо рыбное обязаны съедать как можно полнее. А то смотрел как-то видео, как там где-то в Канаде ловят форель. Они такие берут, и у нее прям сразу голову отрезают и выбрасывают. Спрашивается, у нас, значит, суповые наборы из таких голов не бесплатно продаются в магазине. Из них люди варят суп. А там, понимаешь, выбрасывают они эти головы. Вот где крах западной цивилизации. Вот где опасность-то либеральной демократии. В таких странах, как наша, люди посмотрят, что там голову форели выбрасывают. Скажут, да вы правда зажрались. Нам с вами не по пути. Тут люди в магазине покупают такие головы, а вы, понимаете, выбрасываете.
Ну и не очень это разумно голову-то выбрасывать. Фу. Много тут съедобного. Головы можно и так есть. Фу. Вот, например, какая голова. Вон она. Нортон Пайк. Северная щука, то есть. Есть, потому что там вот в Америке какая-то максинон щука. Маскинон. Она еще крупнее, чем вот эта. И как-то иначе выглядит. А вот это называют Нортон Пайк. Северная. Ну так вот. Выбрасывать голову там. Еще какие-то части рыбы. Брюшко. Неразумно. Много голов у вас. Возьмите сварить суп. Они там вообще рыбные супы не особо знают. Может, французы только. В англосаксонской кухне не особо там рыбные супы распространены. Ну и вообще там все в основном жареное. Супы редкие. Не только рыбные. Всякие супы. Потому что там тепло. Там нет такой нужды в супах. Не то, что тут на морозе, когда люди работают, скажем, лесоповал там. Если там в каком-то Техасе фермер кукурузу садит. Вот, Хрущев приезжал, смотрел. Там жарища. Какие супы. Хотя, говорят, у ковбоев какие-то есть там свои супы. У настоящих техасских. Это вот, кто знает, пусть поправят. Что у них там кухня вообще отличается. Это как отдельный там народ. Как у нас казаки, типа. Вот это что-то такая, ну, сходство такое есть. Они прибыли туда, в эти земли, Дикий Запад. С индейцами там сражались. И они все-таки как бы вот на границе, на фронтире там. У них свое. Так же, как у казаков у нас. Какая-то своя культура существует. Поэтому, возможно, что есть супы у них там. Но, что интересно, Америка очень предвзято относится к конине. У них лошадь настолько сакральное животное, что есть его считается большим грехом. А в той же Канаде, скажем, такого нету. Там и олени едят. Был случай, астронавты на Space Shuttle летали. И, в общем, канадец там затесался каким-то образом. Вот. Фу. И ему канадское правительство с собой
качестве, пропитания выдали ему, значит, какую-то тушенку из оленины. Фу, когда в Америке узнали об этом, был жуткий скандал. Почему? Потому что олени там так же, как и лошади, сакральные животные. Как в Древнем Египте, типа кошки. Фу, много костей. Это голова окуня. Вот. Тест ДНК делали. Да, доказали, что ел он оленину. Гром. Вот это не кстати совсем. Вот это не кстати. Чё, а то гром нам и не хватало с молниями. Вот это голова небольшой щуки. Щуки есть очень целебный для здоровья хрящ. Вот он. Когда едите щуку, его обязательно съедайте. Как и глаза и мозг. Фу. Потому что в этих органах содержатся исключительно ценные для нашего здоровья компоненты. Блин, что грохочет гром. Это совсем не кстати. Вообще даже. Как бы сейчас спальник жирными руками не пришлось убирать. Такое несчастье. Нигде не прогнозировался гром. Это просто подстава какая-то. Ну, что делать? Ну, буду надеяться, что успею доесть более-менее. До тех пор, пока не пойдет дождь. Фу. Ой. Да. Только б не дождь. Ну, редко когда бывает. Чтоб так близко гроза и без дождя. Ну, какие челюсти. Фу. Вот у нее как как в омарах, там, в клешнях. Самая мякоть. Ну, какие зубы. Кусалась. Заяц попался, который кусался. Фу. Теперь уже все. Больше кусать она никого не будет. Так вот все у нас устроено. На всякую хитрую щуку
найдется блесна особая. Задаваться не надо. Мы ничем от нее не отличаемся. Просто надо это понимать и не расстраиваться, когда придет время. Она что же прожила интересную жизнь. У нее совершенно явно было множество успешных охот, которые принесли ей множество удовольствия. И сейчас ее жизнь закончилась. Ей даже повезло больше, чем нам. Ее высокоразумное существо ест. А кто нас будет есть? Какие существа? Совсем не такие разумные. То есть казалось, что щука-то она получает больше, чем человек. Больше почета. Фу. Фу. Но игра хочет. Дай бог отнесет куда-нибудь стороной. Не хотелось бы тут все сейчас бегать, метаться, прибирать там. Фу. Глаз был. Фу. Ну вот. Можно сказать, и все. Теперь надо сковороду отмыть от всего вот этого добра, пригарков. И приступать. Фу. Есть тут еще что, мясо какое. Да, очень вкусно. Именно вот то, что на сливочном масле, вот оно какое-то дает необычайное сочетание. И вкус как бы проявляет его. Вот. Это я все выброшу в костер. Вот сколько осталось. Вот. И челюсти тут всякие. Вон и здоровые какие. Все. Вот и утилизирована рыба. Ничего не пропало. И отвар. Прям где-то надо мной гроза. Пожалуй, надо начинать принимать меры. Вот там вот где-то в кустах зверь. Не знаю кто, но фыркает громко. Может быть, лось. Проверять не хочу. Может, кабан, еще кто-то. Ну, в общем, такой кто-то крупный там. Вот там вот находится. В том направлении. Он там что-то барахтается и фыркает. Не знаю, кто это может быть. Ну, надеюсь, не съест меня. А я сделал тесто дрожжевое.
дрожжевое тесто. И из него испек такой вот прикольный хлебец. В прошлый раз у меня был опыт. О, какой он мягенький. Мяконький такой. В прошлый раз у меня был опыт на соде. Я приготовлял. Ну, там лепешка получилась такая, на любителя. Даже рыбы не стали. Я съел немного. Как бы. Вот. А тут на дрожжах. Сейчас буду пробовать, что за хлеб. И там еще на 2, наверное, такие порции. Такая лепешечка. Вот. А с этой стороны она выглядит вот так. Помазал сковороду сливочным маслом. Еще холодную. Положил тесто. Оно чуть подошло. Поставил на печь. Ну и тут вот запекал. И вот она, в принципе... О, корочка такая прикольная. Вот. Именно на сливочном. Думаю, конечно, может на растительном и проще. Но, с другой стороны, сливочное, оно всегда вкуснее. Вот такой вот мега-блин. Костер сам по себе опять разгорелся. Раздымился. Ну ничего, подложу туда. Потом я еще там нашел еще одну сухую березу, притащил. Вот она. Ну, тоже гнилая. Неважно, все будет гореть. Ветер такой был силы сегодня. Гроза была. Прям молнии здесь сверкали. Грохот. Гром. Ой. Сорвало это ведро вместе с веревкой. Мне пришлось перевязывать. Тут у меня хранятся всякие продукты. Там остатки моркови. Масло там лежало. Налетал несколько раз дождь с грозой. Только я рыбу поел. Нахваливал. И тут на тебе. Буйство стихии. Вот. А потом я поплыл. На лодке покатался. Половил рыбу. Поймал маленького окунька. На блесну, вертушку. Ну, выпустил его, конечно. Куда его? Если бы с десяток таких, то это можно было бы сварить. А так, ни туда, ни сюда. Ни в Красную Армию. Там вот лежат еще дрова. Но на сегодня мне хватит. А потом я притащу завтра последний костер. Будет зажигаться. Потому что послезавтра, рано утром, я покину этот гостеприимный остров и поеду в неизвестность, в Осташков, на поезде, там куда-то, чего-то в Москву. Даже сейчас страшно это себе представить. Думаешь, какой ужас. Там куча народа, воняет. А тут вон какая красота. Лепота, отдых. Шишки вон лежат на земле. Еловые шишки, сосновые. Проходишь, и ветви ели нежно так по плечам гладят. Как бы привет, заходи, хороший человек. Ты же не будешь тут хулиганить, правильно? Я говорю, конечно, нет. Не буду, естественно. Вот. И такая красота. Заходит солнце. Скоро зайдет совсем. Вода как зеркало. Не колышется. И в ней отражаются облака в воде. Спокойствие. Вроде шума тоже нет никакого. Где-то в отдалении, очень далеко, там моторки какие-то гудят, да. Ну, и вот лодка стоит. Со снастями, орудиями лова. До сих пор заряжается павербанк. Вот здесь еще остатки солнца, светлого неба. Но это уже ненадолго. Может, сегодня еще сплаваю вечернюю, так сказать, навигацию. Вот величие какое.
Где-то самолет летает. А, вон он. Сейчас попробую. Вот, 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 вот. Вот он. О! Летает самолет. Страшное дело. Готовиться. А к чему готовиться? Лучше б... Эх. Пойду в лепешку есть свою. Вот они, эти врата, где сосны гладят проходящего по плечам. Вот они. Так вот, оп, и все. И ты как бы заходишь в святая святых. Наши стены сосны великаны. Вот, пожалуйста, вот они великаны. Ну, не особо так, но есть и вполне себе неплохие. Вот, например, сосна заходит на второй круг. Сейчас отбомбится тут по мне, и на этом мой поход будет завершен. Как конкретно этот, так и вообще жизненный поход. Ну, надеюсь, он не станет меня бомбить, пощадит. А я буду есть лепешку. Потому что она уже даже, наверное, Ой, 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 горячая она, но мягкая. Да, пришло время есть. А у меня есть, помимо прочего, плавленый сыр. Я его не открывал весь поход, а у меня 2 ванночки. Вот сейчас я хлеб с плавленым сыром. А потом буду делать снова компот. Буду делать компот. Воду подготовил. Вчера заморачивался, делал компот этот. Сначала вскипятил воду, сахар там растворил. Добавил сухофрукты. При очень тщательном наблюдении еще кипятил. Потом убрал, всю ночь он стоял. И такой получился компот. Просто, ну, помрачительный компот. Солнце садится за лес, за основной остров. А мне пора лепешку есть. Сегодня 1 раз я ел. Вот рыбу поел. Отвар поел. И вареную рыбу, обжаренную на масле сливочном. Вкусно было. دشمنه شب جون شب خیر من خوابی کشتمه بده رنگی رخمم و دوست داشتنای سختم و بدون که داری قلبم و بدون که داری قلبم و بده رنگی راشقم ولی بلد نمیشم بگم مهم اینه داریم هم و مهم اینه داریم
اضافه یه ساعته یه دنیا دلتنگی میاره آیهای حسرت تنه کور بشه دشمنه یه شب جون شب غیر من بخوابی پشتمه بده رنگی رخمم و دوست داشتنای سختم و بدون که داری قلبم و بدون که داری قلبم و